السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Бисмиллахир-рахманир-рахим. После ташахуда, таавуза, тасмии и сура Аль-Фатиха, пятый халиф обетованного Мессии и имама Махди, Хазрат Мирза Масур Ахмад, да пребудет с ним могучая помощь Всевышнего Аллаха, продекламировал следующий аят Священного Корана. «О вы, те, которые уверовали, предписан вам пост, подобно тому, как он был предписан тем, кто был до вас, чтобы были вы богобоязненны». По милости Всевышнего Аллаха, мы вступили в очередной месяц Рамазан, который начался вчера. В этом месяце большое количество мусульман соблюдает пост и посещает мечети для совершения молитвы таравих. В этот месяц заполняются также и наши мечети. Аят, который я продекламировал, напоминает о сути поста. Этот аят часто декламируется по спутниковому каналу МТА. Сутью поста является богобоязненность. О том, что сутью поста является богобоязненность, напоминается также и другими религиями. Однако у последователей этих религий не осталось истинного учения и деяний, соответствующих этим религиям, у них не осталось богобоязненности. В то время как ислам – это вечная религия и учение его вечны. Учение Священного Корана до сих пор сохраняется в своем подлинном состоянии. Кроме того, учение Священного Корана является наставлением для богобоязненных людей. Всевышний Аллах ниспослал Хазрата обетованного Мессию, мир ему, ради нашего наставления и ради распространения учений Священного Корана. Всевышний Аллах ниспослал его ради того, чтобы он указал нам пути к нему.
Всевышний Аллах даровал нам возможность принять его, и теперь нашей обязанностью является понять суть поста, то есть создать в себе богобоязненность и развиваться в этом. В последующих аятах Всевышний Аллах подробно разъяснил различные аспекты поста. В этих аятах говорится о необходимости подчинения повелениям Всевышнего Аллаха и обращения внимания на вознесение мольбы. Однако сутью всех этих повелений является создание богобоязненности. Одним словом, поступайте согласно повелению Всевышнего Аллаха и обратите в этом месяце особое внимание на поклонение, чтобы всю свою жизнь поступать согласно этому повелению. Если мы будем стремиться обрести богобоязненность, то все наше внимание будет сконцентрировано на поклонении. Если мы будем соблюдать пост с богобоязненностью, то мы спасем себя от порицаемых деяний, и мы будем стремиться поступать согласно повелению Всевышнего Аллаха. Если мы не оставим порицаемых деяний и будем причинять боль другим людям, то мы не достигнем цели поста. Если, соблюдая пост, мы будем поступать высокомерно и гордиться своими поступками, а также будем желать самовосхваления и того, чтобы наши подчиненные постоянно хвалили нас, и будем радоваться только тому, чтобы люди восхваляли нас, то это не будет считаться богобоязненностью. Если мы не прекратим различные ссоры, смуты, говорить ложь, то и это не будет считаться богобоязненностью. Если мы не проводим свое время в мольбах, богослужениях и в добрых деяниях, то и это не будет считаться богобоязненностью. Таким образом, мы не сможем обрести богобоязненности. Одним словом, целью поста является прекращение порицаемых деяний и избрание добродетели. Если человек будет постоянно проявлять стойкость в этих деяниях, то он сможет достигнуть цели поста. В ином случае это будет всего лишь голоданием. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: Всевышний Аллах не нуждается в вашем голодании, если вы не достигнете всех этих целей. Некоторые люди обманывают других людей посредством поста. Они делают вид, что соблюдают пост, хотя в действительности они не соблюдают его. Такие люди не могут воздержаться от пищи ради Всевышнего Аллаха даже на несколько часов. Если это так, то как они могут контролировать свою душу в отношении других аспектов? Вчера в одной из газет было опубликовано исследование относительно мусульманского поста.
В этой газете был сделан вывод, что здесь, в Англии, большинство молодежи соблюдает пост лишь на показ. Они не знают истинной цели поста. Один журналист, не являющийся мусульманином, взял интервью у одного молодого человека-мусульманина. Этот молодой человек сказал, что он регулярно соблюдает пост и сухур. Он сказал, что в его доме ежедневно организовывается сухур и ифтар. Он сказал, что его мать тоже соблюдает пост, несмотря на то, что ей уже 64 года, и она страдает диабетом. Она готовит разные вкусные блюда для ифтара. Он сказал, что сейчас он пойдет к себе домой и проведет ифтар. При этом он добавил, что соблюдает пост только под давлением общества и ради того, чтобы показать своей семье, что он соблюдает пост. Он сказал, что утром он соблюдал сухур и только что пообедал рыбой и чипсами. Он сказал, что здесь в Англии существует 1000 молодых людей, которые соблюдают пост так же, как он. Вот так некоторые люди понимают суть поста. Существуют некоторые люди, которые не едят в течение целого дня, но при этом не совершают обязательного пятикратного намаза. Они совершают намаз только 1 или 2 раза в день и не обращают внимания на повеление Всевышнего Аллаха. Соблюдая пост таким образом, человек не сможет достигнуть цели поста, которой является богобоязненность. Мы, мусульмане Ахмади, приняли Хазрата обетованного Мессии мир ему, и мы должны выполнять обязанности поста так, как это подобает. Мы должны понять, что такое богобоязненность и как мы можем достигнуть богобоязненности. Хазрат обетованный Мессия мир ему в разных местах рассказывал о богобоязненности. Он рассказывал о том, что истинную радость можно обрести только посредством богобоязненности, а не посредством мирской роскоши. Он также рассказал нам о том, каким образом мы можем обрести богобоязненность. Для того, чтобы стать поистине верующим, каждый человек должен совершать свои дела только ради Всевышнего Аллаха. В этом и состоит отличие верующих от неверующих. Он также сообщил нам о том, что человек должен ежедневно развиваться в познании Всевышнего Аллаха. Каждый новый день он должен двигаться вперед в познании Всевышнего Аллаха. Мы не должны оставаться на одном месте, мы должны двигаться вперед. Мы не должны соблюдать пост только под давлением общества. В приведенном мной примере такие люди не соблюдают пост ради обретения богобоязненности. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые цитаты из книг Хазрата обетованного Мессии мир ему, в которых он наставляет нас относительно того, как обрести довольство Всевышнего Аллаха. Однажды он получил откровение,
которое гласит, что богобоязненность является сутью всех предыдущих писаний. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: вчера, то есть 22 июня 1899 года, мне неоднократно было ниспослано откровение о том, что люди должны обретать богобоязненность. Вам следует следовать по тонкому пути богобоязненности, и тогда Всевышний Аллах будет рядом с вами. Он сказал, что это чувство охватило его сердце огромной болью. Что мне еще нужно сделать, чтобы наша община следовала по истинному пути богобоязненности и чистоты? Я молюсь за это так долго, что временами ощущаю себя очень слабым, и иногда это доводит меня до потери сознания. Далее он изрек: община не обретет помощи Всевышнего Аллаха, пока она не станет богобоязненной в глазах Всевышнего Аллаха. Богобоязненность является сутью всех учений таких божественных книг, как Евангелие и Тора. Священный Коран выразил великолепное желание Всевышнего Аллаха. Затем он изрек: я думаю о том, что следует отделить из общей массы членов моей общины поистине богобоязненных людей, тех, кто предпочтет религию миру, тех, кто отрекся от мира и полностью обратился ко Всевышнему Аллаху. Мне следует поручить им некоторые религиозные дела. Я не буду обращать внимание на тех, кто днем и ночью находится в поисках мирских благ и беспокоится только об этом. Это и есть та боль, которую он ощущал за каждого члена своей общины. Он желал, чтобы каждый член его общины поступал богобоязненно и не становился тем, кто постоянно беспокоится о мирских вещах. Далее он говорит о том, что богобоязненность является сутью всего шариата, закона Божьего. Если вы желаете, чтобы все ваши мольбы были приняты, избирайте богобоязненность. В этой связи Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: нам следует избирать пути богобоязненности, ибо богобоязненность является сутью Божьего закона. Говоря коротко, сутью Божьего закона является богобоязненность. Богобоязненность состоит из нескольких степеней и достоинств. Если кто-либо, будучи истинным искателем истины, со стойкостью и преданностью пройдет все начальные ступени этих степеней и достоинств, то благодаря своей честности и правдивому поиску истины он обретет высокую степень. Всевышний Аллах изрек: Аллах принимает лишь от богобоязненных. Следовательно, Всевышний Аллах принимает мольбы богобоязненных людей. Это и является его обещанием. Всевышний Аллах никогда не нарушает своих обещаний. Как он об этом изрек: воистину Аллах не нарушает обещания. Если богобоязненность является необходимым условием для принятия мольбы, то разве не является глупцом тот человек, который, будучи пренебрегающим и порочным, желает, чтобы его мольбы были приняты? Одним словом, нашей общине необходимо, по возможности, следовать по путям богобоязненности, чтобы обрести радость и наслаждение от принятия мольбы и обрести долю от возросшей веры. Говоря коротко, это является основным рецептом обретения пользы от месяца Рамазан. Все наши посты и деяния должны быть только ради обретения богобоязненности. Существует множество людей, которые утверждают, что их мольбы не были приняты, несмотря на то, что они много молились,
Однако сначала они должны проверить себя, являются ли они теми, кто поступает согласно богобоязненности. Отдают ли они предпочтение религии? Не примешивается ли каким-либо образом в их веру мирские дела? Одним словом, это тоже является одним из условий принятия мольбы. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: в действительности существует большое обещание относительно богобоязненных людей. Это очень важно, ведь Всевышний Аллах является другом богобоязненных людей. Лжецами являются те, кто считает себя богобоязненными, в то время как они не боятся Бога и ведут порочную жизнь. Эти люди поступают несправедливо, когда притязают на дружбу со Всевышним Аллахом и приближение к Нему, поскольку Всевышний Аллах обусловил это наличием богобоязненности. Всевышний Аллах поставил еще одно условие, или, можно сказать, привел еще один признак богобоязненности. Всевышний Аллах с теми, кто богобоязнен, то есть Он помогает им. О доказательстве сопровождения Всевышним Аллахом можно понять по Его помощи. Первая дверь дружбы Всевышнего Аллаха была закрыта. Сейчас закрыта и вторая дверь Его сопровождения и помощи. Помните, помощь Всевышнего Аллаха никогда не обретут грязные и порочные люди, поскольку она зависит от богобоязненности. Помощь Всевышнего Аллаха всегда будет только с богобоязненными людьми. Есть еще одна ситуация, когда человек оказывается в различных трудностях и бедствиях и имеет различные нужды. Для удаления этих проблем Всевышним Аллахом было поставлено условие наличия богобоязненности. Условием выхода из материальных и других затруднений является богобоязненность. А кто боится Аллаха, тому устроит Он выход из положения. И Он наделяет его, богобоязненного, оттуда, откуда он и не предполагает. Для богобоязненного человека Всевышний Аллах создает выход из любой трудной ситуации. Всевышний Аллах при помощи своих невидимых средств помогает ему избавиться от этого состояния. И Он дарует ему пропитание оттуда, откуда он не ожидает. Поразмыслите, чего желает человек в этом мире. Самое большое желание человека заключается в обретении удобств и спокойствия в этом мире. Для обретения этого Всевышний Аллах назначил один единственный путь – это путь богобоязненности. Другими словами, это путь священного Корана или прямой путь. Вполне возможно, что кто-то может спросить о том, что и неверующие люди обладают богатством, и они объединены и погружены в свою роскошную жизнь. Я говорю правду их мирским взглядом, и даже, можно сказать, взглядом тех, кто влюблен в этот позорный мир, и поверхностям своих суждениях видна радость. Однако в действительности они погружены в пламя огня и печаль. Вы видите только их внешность, я же вижу их сердца. Они закованы в цепи, оковы и пылающий огонь, как об этом изрекается в Священном Коране. Воистину мы уготовили для неверных цепи и оковы, и огонь пылающий. Они не могут совершать благородных деяний. Они придавлены своими оковами до такой степени, что стали хуже животных. Их глаза вечно устремлены к этому миру, и они склонились к земле. Более того, изнутри их гложет раздражение и пламя огня. Когда они получают убыток или неуспех в каком-либо деле, они выражают свою скорбь так сильно, что иногда сходят с ума от этого или судятся в суде и обретают позор. Истина заключается в том,
что нерелигиозный человек не свободен от пылающего огня, поэтому он не имеет покоя и мира, которые являются необходимой частью радости и спокойствия. Это подобно алкоголику, который выпил чашу вина и тут же просит другую чашу вина. У него все горит изнутри, также и внутренность человека, влюбленного в прелесть этого мира, пылает огнем. Этот огонь не может потухнуть даже на минуту. Истинное наслаждение присуще только богобоязненному человеку, которому Всевышний Аллах подробно разъясняя то, что истинное наслаждение зависит от богобоязненности, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: богобоязненный человек может обрести радость, находясь даже в маленькой хижине. Однако эту же радость, даже находясь во дворце, не способен обрести мирской человек, поклоняющийся своей корысти. Чем больше человек обретает богатство, тем больше он обретает трудностей и бед. Помните, истинная радость и наслаждение не обретаются мирским человеком. Не думайте, что большое богатство, роскошное одеяние и изысканная пища могут стать причиной обретения радости. Это абсолютно не так. Все зависит от богобоязненности. Теперь вам стало ясно, что истинную радость невозможно обрести без истинной богобоязненности. Необходимо знать, что существуют многие виды богобоязненности, которые пронизывают всего человека, подобно паутине. Богобоязненность связана со всеми частями тела человека, с его убеждениями, языком и нравственностью. Относительно поста существует хадис, который гласит, что постящийся всегда должен содержать свой язык в чистоте. Если кто-то попытается завязать с ним ссору, он должен сказать, что он соблюдает пост и поэтому не может ответить ему. Затем Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: наиболее тонкой является его связь с языком. Человек, иногда, не будучи богобоязненным, говорит слова, чрезмерно возбуждающие его гордость, однако такие слова порой бывают очень пошлыми. Я помню притчу об одном святом человеке, которого пригласил в гости мирской человек. Когда этот святой человек сел, чтобы угоститься, этот высокомерный мирской человек сказал своему слуге: «Принеси угощение на подносе, которое я привез со своего первого хаджа». Затем он сказал: «Захвати и второй поднос, который я привез со второго хаджа». Потом он сказал: «Возьми третий поднос, который я привез с третьего хаджа». Святой человек сказал: «Ты достоин сожаления. Этими своими 3 повелениями ты испортил все 3 хаджа». Значение твоих слов заключалось только в том, чтобы лишний раз подтвердить твое троекратное совершение хаджа. Поэтому Всевышний Аллах учил нас следить за своей речью и беречь свой язык от бессмысленных разговоров. Здесь повелевается не только удерживать свой язык от тех слов, которые причиняют боль другим людям, но и говорится о том, что следует удерживать себя от похвалы, поскольку и это тоже удаляет от богобоязненности. Далее Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: «Обратите внимание, Всевышний Аллах
одарил нас учением, тебе одному мы поклоняемся. В этом случае человеку еще было бы возможно опереться на свои силы и отдалиться от Всевышнего Аллаха, поэтому вместе с этим ему было даровано учение, тебе одному взываем о помощи. Поэтому человек не должен думать, что он совершает поклонение только посредством своих собственных сил. Это абсолютно не так. Невозможно совершить что-либо, пока отсутствует помощь Всевышнего Аллаха, и Его святая сущность не предоставляет возможностей и не помогает своей силой. Там не сказано «Тебе одному я поклоняюсь», «Тебе одному я взываю о помощи», поскольку здесь тоже есть элемент проявления эгоизма, и это будет противоречить богобоязненности. Богобоязненность охватывает всех людей. Человек отдаляется от богобоязненности посредством своего языка. Посредством языка человек выражает свое высокомерие. Посредством языка проявляется свойство фараона. Посредством этого же языка человек выставляет на показ свои тайные деяния. Вред языка проявляется в ускоренном порядке. В хадисах сказано, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, будет поручителем того, кто станет остерегаться зла своего языка и органа, который находится под пуповиной. Незаконное поглощение имущества не приносит такого вреда, который способны причинить ложные слова. Однако из этого никто не должен делать вывод о том, что разрешено незаконно поглощать имущество других людей. Будет абсолютной ошибкой, если кто-то так подумает. Другое дело, если человек, будучи вынужденным, съел мясо свиньи. Однако далеко отдалится от ислама тот, кто выносит вердикт на употребление мяса свиньи. Таким образом, он дозволяет то, что запрещено Всевышним Аллахом. Из этого становится ясным, что язык может приносить очень опасный вред. Поэтому богобоязненный человек всегда контролирует свой язык. Из его уст не исходят слова, противоречащие богобоязненности. Одним словом, вам следует властвовать над своим языком. Не должно быть так, чтобы язык властвовал над вами, и вы использовали его без всякой меры. Во время поста следует как можно больше поминать Всевышнего Аллаха. Также необходимо воздержаться от бесполезных вещей ради того, чтобы достичь истинной цели поста, которой является богобоязненность. Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: нам следует сделать самоанализ и узнать, до какой степени мы развились в чистоте и богобоязненности. Всевышний Аллах избавляет богобоязненных от мирской скверны и сам становится их покровителем, как он изрекает об этом. То есть тому, кто боится гнева Всевышнего Аллаха, он укажет путь избавления от всяческих бедствий. Всевышний Аллах дарует ему удел, о котором он даже не предполагал. Это и есть один из признаков богобоязненного человека. Всевышний Аллах делает богобоязненного человека независящим от бесполезных вещей. Например, продавец не оставляет ложь по причине того, что им овладели мысли о том, что он не сможет продавать свой товар без применения лжи. Поэтому он не оставляет ложь. Своими поступками он показывает, что вынужден поступать таким образом.
Однако это неправда. Всевышний Аллах сам становится хранителем богобоязненного человека и избавляет его от таких ситуаций, в которых он вынужден поступать таким образом. Помните, если кто-то из вас оставит Всевышнего Аллаха, Всевышний Аллах тоже оставит вас. Когда отвергается милосердие, зарождается связь с сатаной. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Не думайте, что Всевышний Аллах слаб. Всевышний Аллах всемогущий и обладает великой мощью. Если в каком-либо деле вы станете уповать на Него, Он обязательно окажет вам свою помощь. Кто уповает на Аллаха, тому достаточно Его». Те первые, к кому был обращен этот аят, были религиозными людьми. Все их волнения и беспокойства касались религиозных деяний. Все свои мирские дела они вручили на волю Всевышнего Аллаха, и поэтому Всевышний Аллах одарил их спокойствием и изрек: «Я с вами». Одним словом, одно из благословений богобоязненности заключается в том, что Всевышний Аллах избавляет богобоязненного человека от тех бедствий, которые препятствуют совершению религиозных деяний. Если бы у тех, кто говорит, что не может участвовать в религиозных делах по причине многих мирских дел, была бы богобоязненность, то Всевышний Аллах сам решил бы все их проблемы. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: благие деяния, которые совершает человек, бывают двух видов. Одни из них обязательные, другие дополнительные. Обязательным деянием является то, что вменяется человеку в обязанность, например, возвращать долги, воздавать добром за добро. За каждой благой обязанностью стоят дополнительные благодеяния, то есть те благодеяния, которые совершаются свыше совершаемых благих обязанностей, когда в ответ на благотворительность совершаются еще большие благодеяния. Это и есть тот вид дополнительных благодеяний, которые совершенствуют обязательные благодеяния. В хадисе, который был приведен выше, повествуется о том, что религиозные и обязательные деяния святых людей совершенствуются посредством дополнительных благодеяний. Например, кроме заката, они совершают дополнительные пожертвования. И постепенно Всевышний Аллах становится другом таких людей. Их дружба доходит до такой степени, что Всевышний Аллах изрекает: «Я стану его рукой, ногой и языком, посредством которого он говорит». Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: все дело в том, что когда человек освобождается от страсти своей души и, покинув собственное эго, поступает согласно желанию Всевышнего Аллаха, ни одно из его деяний не будет недозволено. Наоборот, каждое его деяние будет соответствовать желанию Всевышнего Аллаха. То, что люди подвергаются всевозможным бедствиям, говорит о том, что их деяния не соответствуют желанию Всевышнего Аллаха, и довольство Всевышнего Аллаха выступает против них. Такой человек находится в подчинении у своих страстей.
Например, в гневе он может совершить преступление, и против него могут завести судебное дело. Однако, если он имеет намерение, что каждое его движение и каждая его остановка должна соответствовать книге Аллаха, и за каждым советом он будет обращаться к ней, то книга Аллаха без сомнения даст ему необходимый совет. Как об этом изрек Всевышний Аллах, и нет ни свежего, ни сухого, чего не было бы в книге ясной. Если у нас появится желание обрести совет из книги Аллаха, то мы обязательно его обретем. Человек подвергается испытаниям только по причине своих собственных поступков, поскольку он ослушается повелений Всевышнего Аллаха. Если человек не станет поступать согласно повелениям Всевышнего Аллаха, он погрузится в трудности. Однако их не следует путать с испытаниями в религиозных деяниях. Всевышний Аллах погружает человека в религиозные испытания для того, чтобы проверить его благие деяния. Поэтому Хазрат Обетованный Мессия мир ему говорил, что самым большим испытанием подвергаются пророки. Мирской человек подвергается мирским испытаниям по причине того, что его мысли – это мысли мирского человека. Он притязает на то, что он является верующим, но при этом не поступает согласно учению священного Корана. По этой причине он и подвергается трудностям. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: тот, кто подвержен своей страсти, обязательно понесет ущерб и будет часто подвергаться наказаниям. Однако, в противовес этому, Всевышний Аллах изрекает: мой друг поддерживает со мной связь как при ходьбе, так и в общении. Он полностью погружен в эту связь. Чем меньше он будет погружен в это, тем дальше он будет удален от Всевышнего Аллаха. Однако, если он будет погружен в это так, то, как сказал об этом Всевышний Аллах, то величие его веры представить будет невозможно. В поддержку этого Всевышний Аллах изрекает: я объявлю войну тому, кто проявляет враждебность по отношению к моему бесконечно преданному другу. Сахих Бухари. Тот, кто враждует с моим другом, враждует со мной. Посмотрите на величие и положение богобоязненного человека, насколько же оно высоко. Уважение Всевышнего Аллаха к нему настолько величественно, что подвергать его боли все равно, что подвергать боли Всевышнего Аллаха. Каким великим помощником становится для него Всевышний Аллах. Затем, говоря о том, что необходимо прожить свою жизнь в покорности и скромности, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: богобоязненным людям следует прожить всю свою жизнь в покорности и скромности. Это является одной из ветвей богобоязненности. Посредством этого мы должны противостоять недозволенной ярости. Для великих святых и праведных людей последней и самой трудной ступенью является спасение себя от гнева. Высокомерие создает гнев. Иногда случается так, что гнев проявляется в результате высокомерия, так как в основном гнев проявляется тогда, когда человек ставит себя выше других. Я не желаю, чтобы моя община кого-то считала ниже, а кого-то выше, или стала зазнаваться и смотреть на других свысока. Лишь Бог знает, кто из них выше, а кто ниже. Это один из видов презрения. Опасность этого состоит в том, что презрение прорастает внутри него, подобно зерну, и затем губит его. Некоторые люди при встрече с властимущими людьми
проявляет к ним огромное уважение. Однако велик тот, кто смиренно выслушивает бедного человека, проявляя к нему сочувствие и с почтением относится к его словам. И не говорит таких ироничных слов, которые способны причинить ему боль. Всевышний Аллах изрекает: «И не выискивайте недостатки у ближних, и не называйте друг друга оскорбительными прозвищами, как скверно порочное имя после обретения веры. И кто не покаялся, то это они нечестивы». Не называйте друг друга оскорбительными прозвищами, так как это деяние нечистых и порочных людей. Тот, кто насмехается над другими, не умрет до тех пор, пока эти недостатки не появятся у него. Не относитесь с презрением к своим братьям. Если вы все пьете воду из одного источника, кто знает, кому из вас выпала судьба испить больше. Никто из вас не может стать уважаемым и почтенным согласно мирским правилам. В глазах Бога уважаемым является тот, кто наиболее богобоязнен. Всевышний Аллах изрекает: «Воистину наиболее почитаемый из вас у Аллаха, наиболее богобоязненный из вас. Воистину Аллах всезнающий, всеведущий». Всевышний Аллах знает суть каждой вещи. Он знает о том, что это за богобоязненность, истинная она или только на показ. Поэтому нам необходимо бояться этого и проанализировать себя, поступаем ли мы согласно истинной богобоязненности или нет. Избрали ли мы ту богобоязненность, которую Он велел избрать. Говоря о том, как верующий при обретении успеха выражает свою радость, и как это делает неверующий, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Всегда помните об этом правиле. Деянием верующего человека будет являться то, что в момент своего успеха он проявит смирение и будет восхвалять Бога за проявленную к нему милость. Таким образом, он проявляет стойкость при каждом испытании и обретает веру. По всей видимости, успех индуиста и верующего человека является одинаковым. Однако помните о том, что успех неверного является путем заблуждения. Успех верующего человека открывает двери блага. Успех неверного ведет его к заблуждению, ибо он не обращается к Богу, и он принимает за Бога свой труд, ум и способности. Однако верующий человек, обращаясь к Богу, обретает новые познания. Таким образом, после каждого успеха он создает новые отношения с Богом, и в нем начинает происходить духовные преобразования. Воистину Аллах с теми, которые богобоязнены. Помните о том, что слово «таква» – богобоязненность многократно используется в Священном Коране. Его смысл определяется посредством стоящего перед этим словом предлога. В этом предложении имеет место предлог «ма» – «с», то есть тот, кто предпочтет Всевышнего Аллаха, того предпочтет Всевышний Аллах. Он убережет его в этом мире от всякого рода позора. Я убежден, что для человека, который желает сохранить себя в этом мире от всякого рода позора и бедствий, есть только один путь – это стать богобоязненным. И после этого ему уже ничего не будет нужно. Так что успех верующего человека ведет его вперед, и он не останавливается на одном месте. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: в книгах описаны события, связанные со многими людьми. Сначала они очень сильно были влюблены в этот мир. Затем они возносили какую-то мольбу, и она была принята. После этого их состояние претерпевало изменения. Поэтому вам не следует гордиться своими успехами и тем, что ваши мольбы были приняты.
Вам следует ценить милость и дар Всевышнего Аллаха. Существует правило, что успех является причиной возникновения новой жизни, мужества и вдохновения. Следует обретать пользу от этой новой жизни. Следует развиваться в познании Всевышнего Аллаха, ибо самой дорогой вещью, что может пригодиться человеку, является божественное знание. Оно обретается после размышлений над милостью и даром Всевышнего Аллаха. Никто не может удержать милость Всевышнего Аллаха. Нищета способна довести человека до бедствия, поэтому в хадисе сказано: «Нищета очерняет лицо». Мне лично приходилось видеть, как некоторые люди по причине нищеты становились атеистами. Однако верующий человек не сомневается в Боге. Он считает свое бедственное положение результатом своих собственных ошибок. Он просит о милости и милосердии Всевышнего Аллаха. Когда это время пройдет и его мольбы будут приняты, он никогда не забудет этот свой период смиренности. Он всегда будет помнить его. Одним словом, если он верит в то, что ему придется предстать перед Всевышним Аллахом, то ему следует избрать путь богобоязненности. Благословен тот, кто избирает богобоязненность при всяком успехе и радости. Несчастлив тот, кто спотыкается и не обращается к ней. Затем Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: «Воистину Аллах с теми, которые богобоязненны, и с теми, которые благодетельны». То есть Всевышний Аллах поддерживает тех, кто избирает богобоязненность. Богобоязненность – это удерживание себя от порицаемых деяний. Благодетельны те, кто не только удерживает себя от порицаемых деяний, но и совершает добрые деяния. Далее Всевышний Аллах изрекает: «Для тех, которые творили добро, наилучшее и еще больше». То есть они совершают добрые деяния наилучшим образом. Слова «воистину Аллах с теми, которые богобоязненны, и с теми, которые благодетельны, были ниспосланы мне вновь и вновь. Они ниспослались мне так часто, что я не мог сосчитать их. Истинное количество знает только Бог, но я думаю, что они ниспослались мне почти 2000 раз». Цель этого заключалась в том, чтобы члены моей общины не гордились лишь присоединением к этой общине. Они не должны удовлетворяться сухой верой. Они обретут поддержку и помощь Всевышнего Аллаха только в том случае, если будут обладать истинной богобоязненностью, и вместе с этим они будут совершать добрые деяния. Далее Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: «Воистину Аллах с теми, которые богобоязненны, и с теми, которые благодетельны». Всевышний Аллах ведет дневник деяний человека. Также и человек должен вести свой дневник. Он должен размышлять о том, насколько он продвинулся вперед в своих добрых деяниях. Сегодняшний человек не должен быть равным вчерашнему человеку. Тот, чей сегодняшний день будет равен его вчерашнему дню в благих деяниях, пребывает в ущербе. Но никогда не будет напрасным деяние того, кто верит и обладает совершенной верой в Бога. Напротив, ради него будут спасены сотни тысяч жизней. Повествуется, как один святой плыл на корабле, начался шторм и была опасность, что корабль будет потоплен. Однако, благодаря его мольбам, этот корабль был спасен. Во время мольбы он получил откровение, которое гласило: «Мы спасли всех ради тебя». Однако эту способность невозможно обрести лишь болтовней. Посмотрите, ведь Всевышний Аллах обещал и нам тоже: «Я сохраню всякого, кто пребывает в твоей обители». Однако для этого вам придется избрать богобоязненность. Для того, чтобы мои мольбы относительно вас были приняты, вам необходимо обрести способность к этому. Для этого необходима богобоязненность. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью соблюдать пост с богобоязненностью. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность совершать богослужения и другие свои обязанности. Пусть Всевышний Аллах сделает этот месяц Рамазан благословенным для нашей общины. Особенно молитесь за мусульман. Сейчас в Пакистане день за днем возрастает жестокость против мусульман Ахмади.
Пусть Всевышний Аллах смилуется над ними. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы мы исполнили обязанности поста и продвинулись на пути богобоязненности. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы мы как можно больше сконцентрировались на молитвах. Пусть Всевышний Аллах смилуется над мусульманами. Пусть Всевышний Аллах дарует их лидерам разум для того, чтобы они приняли имама времени. Мы также ежедневно слышим о том, что скоро в мире возгорится пламя войны и что его уже не потушить. Видно, что великие державы ускоренно приближаются к войне. Нет никаких признаков того, что кто-то будет препятствовать им в этом деле. Пусть Всевышний Аллах убережет мусульман всего мира от этой войны и особенно мусульман Ахмади. Пусть Всевышний Аллах примирит их, если еще осталась какая-то возможность для этого. Пусть Всевышний Аллах создаст такие обстоятельства, чтобы они признали своего Создателя, да спасутся они от этой гибели. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر